Ми столичні депутати прийняли за основу положення про конкурсний відбір кандидатур на посади керівників комунальних підприємств. Якщо у травні Київрада затвердить цей важливий документ, у киян з'явиться можливість впливати на кадровий склад і на діяльність суб'єктів господарювання. По-новому в Києві вже намагається працювати Київ Транспарк Сервіс. Про це у паралелі. А влада поступово розгрібає Авгієві стайні. Цього не можна не помітити. Завдяки співпраці з громадським сектором на всі сфери столичного життя проливається більше світла. Колись занедбані корумповані ділянки показують позитивну динаміку бажаних змін. Кадрові призначення стають зрозумілішими, а результати господарювання суб'єктів комунальної власності прогнозованішими. Віднодавна антикорупційна рада про Київському міському голові заопікувалася паркувальною темою. На відкритому конкурсі обрано директора комунального підприємства Київ що вівторка відбувається зустріч, на яких визначаються плани, напрямки, строки. Громада пропонує, контролює і допомагає, а директор спирається на підтримку небайдужих киян. Відтак нове керівництво обіцяє не тільки унеможливити банкрутство підприємства, а протягом найвищих місяців сягнути точки беззбитковості Уже зараз складено мапу паркувальних зон. проведено інструктаж паркувальників-контролерів. Докладаються зусилля, аби усунути корупційну складову. Найближчим часом запровадять систему безготівкових способів розрахунку. Зберігається і аналізується інформація по кожній паркувальній зоні, визначається кількість паркоміст, обіг коштів, за певний період і їхня дохідність. Керівництво Київ сервісу спільно з громадськими активістами домовилися про пошук ресурсів та донорів для запровадження стартапу щодо ефективного використання паркувального простору. Запровадження таких сервісів потребує інвентаризації парковок, присвоєння їм номерів, визначення умов оренди та експлуатації ділянок землі. Не менш важливим є напрямок інформування водіїв. Паркувальне відомство хоче бути максимально корисним для киян, працюючи прозори, пропонуючи зрозумілі послуги за адекватну ціну. Проведе свої паралелі разом з нами директор комунального підприємства Київ Артем Шамрай. Вітаю, Артем! Доброго дня! Сьогодні в ефірі паралели директор комунального підприємства Київ Артем Шамрай. випускник академії муніципального управління. Юристи керуючий партнер правової групи Домінанта, призначений на посаду за результатами відкритого конкурсу 29 січня 2016 року. Вас обирали по-новому. Була конкурсна комісія були, я так розумію, кандидати. І я сподіваюся, що у вас і було бачення, коли ви прийшли на, на цей конкурс. Е, які у вас враження від цього? Я подчеркну найголовніший важливий момент. Слово «убирали», да? тобто виборна должність. Тому що на сьогоднішній момент всі привыкли употреблять слово «назначили», «призначили», «продвинули», «пролоббировали» там, і так далі. Для мене був, ровно як і для всіх жителей столицы – это первый опыт э, прохождения подобного конкурса. Конкурс действительно был непростой. Там более 30 э, конкурсантов, которые подавали свои заявки и отстаивали свою позицию. Э, учитывая то, что э, по, по специальности и по, и по направлению я не э, транспортник, а юрист, потому это вдвойне было интересно в, проработать подобное направление. Подготовились, собрались, мне готовили, помогали мои сотрудники, сотрудники компании, в которой я был директором и учредителем. И мы совместно проанализировали опыт близлежащих стран, Европы, той проблематики, которая находится в этой сфере, и выложили свое конкурсное предложение, ну и общими усилиями победил. Цекаво, как вы Зараз працюєте в таких умовах, коли прекрасно розумієте, що є е, така собі упередженість суспільства. По-перше, ви стали в якійсь мірі чиновником. По-друге, ви е, працюєте в такій цікавій сфері, як паркування і так далі. Е, е, наскільки вам легко відповідати оцим от, е, закидам стосовно там корупційності вашого середовища і так далі? Направление, с которым столкнулся, на самом деле, оно с высоким сегментом э, коррупции. Причем эта коррупция связана не только в нежелании там, водителя заплатить или не заплатить, а и непосредственно в самой системе и структуре, с которой действительно мы столкнулись. И я пытаюсь э, семимильными шагами с этим бороться. Да. Направление несколько, э, несколько, каким образом да, это сделать, начиная от того, что э, предприятие, которое я принял в управление, оно находится и, и сейчас, и находилось в точку моего принятия в убыточном состоянии. И этот убыток, он растет. Для меня ну, нонсенс как по факту, по своему определению, по смысловой нагрузке предприятия, которое должно быть прибыльно, и одним из основных из коммунальных предприятий, которые отчисляют деньги в бюджет, довели до состояния убытка очень много проблем, начиная от того, что внутри предприятия отсутствовала единая регистрационная база договорного отдела, заканчивая вот мы даже смеялись разбирались, бухгалтерия там велась на нелицензионной системе седьмой версии старой совершенно не адаптированная к работам, а принцип работы предприятия заключается в том, что мы предоставляем услугу как единственный оператор и за эту услугу субъект хозяйственный должен оплатить. Поэтому при отсутствии контроля никаких поступлений в предприятие, а ровно как и в бюджет, отследить нельзя. То есть это все в хаотичном режиме происходило. Более того, дебиторка по компании там около 3 миллионов составляла. Да, то есть это э, неисполненные обязательства, которые просто на них закрывали глаза, бросали, даже факт, статус безнадежной задолженности не признавали. Все это э, знаково, с знаком минус э, отобразилось на работе предприятия. Плюс следующий сегмент, который он является проблемным, да, э, очень мало кто из водителей, Знают инструментарий, что такое парковка, где надо платить, где не надо платить, способы оплаты. Вот на способах оплаты я бы хотел тоже отдельно расшифровать, потому что все привыкли о том, что есть в жилеточках парковщики, а правильно их называть контролеры, которые собирают деньги. Но совершенно не так. У нас есть несколько инструментов, которые работают, и которым моя задача популяризовать и привезнести, вывести из оборота кэша, да, из наличного расчета в безналичный расчет. Это и мобильная парковка, которая на сегодняшний момент действует и работает. Это приобретение по безналичному расчету абонентских талонов. Это и пользование паркоматами. Да, на этом отдельно, отдельно остановлюсь. И, конечно же, Разчон на місці, але обов'язковим фактором в чек. Квітанція чек – это тот фактор, коли дисциплинирует і стимулирует самого парковщика. Ну, до інструментарію ми підійдемо трошки пізніше. Mm -hmm. Все ж таки, я хотів би, щоб ми повернулися до початку нашого запитання. Ми по-новому хочемо жити, це зрозуміло. І я так розумію, що тепер кияни і громадськість не тільки вас обрали, взяли участь в цьому конкурсі. Так? На відбір, але вони і супроводжують вашу діяльність. Тобто ви в якійсь мірі зараз контактуєте з якимись громадськими організаціями, які вас е, супроводжують, надихають і контролюють, я так розумію. Совершенно правильно. Ну, ключова ідея роботи підприємства це предоставлення качественного сервісу, за який в законний спосіб. Водители или там, жители Киева должны оплачивать. Вот это тот короткий слоган, да, с которым я зашел в это предприятие и пытаюсь это реализовать и развить. Что касается общественных организаций и, в принципе, представителей средств массовой информации, я открыто на всех своих ну, выступлениях и во всех своих заседаниях к транспортной комиссии, призывая всех и журналистов, и общественных деятелей с нами взаимодействовать. Но не только с позиции критики, да, а и с позиции элементарной популяризации правомерной парковки, элементарной популяризации способов оплаты и, конечно же, выявления той коррупционной составляющей, которая есть. Одним из первых шагов это было создание мобильной группы при участии как раз общественных организаций, в которые вошли представитель общественной организации, представитель средств массовой информации и юрист. Ну конечно же, периодически мы подключаем туда отдела мониторинга со своего и службы безопасности, которая подключается по мере воздействия. Мы разработали памятку. Мы ключевые пилотным являются центральные части города. Мы на эту памятку раздали на все наши участки. Принцип действия какой? Выявляем нарушения со стороны водителей, выявляем нарушения со стороны парковщиков и фиксируем это в виде ежедневного отчета. По факту этого отчета принимается решение либо дисциплинарного взыскания, вплоть до увольнения. А что касается нарушения водителей, мы пока делаем такую некую превентивную деятельность, проводим разъяснительную работу, потому что все мы знаем, что на кону принятия законопроекта, закона уже точнее, который повысит ответственность водителей за остановку, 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 в неуположенных местах и ровно как и не расчет за парковку. То есть вот эти шаги, которые мы проводим и максимально взаимодействуем. Перед вами есть какие-то дедлайны, показники деятельности, вот у вас какие Комиссия и ровно как транспортная комиссия, ровно как и профильный департамент выставили эти дедлайны, и я для себя их вижу как вывод предприятия в точку безубыточности. Я, конечно, оптимистически смотрю на это направление. Я для себя взял полгода для того, чтобы выйти, погасить тот убыток, который в предприятии существует, и выйти на новую линию прибыльности которая существует, ну и которая финансовым планом предусмотрена. С какими проблемами возникнулась, с какими на разе вы не можете впораться, какие неподъемные проблемы? Я не считаю, что есть проблемы, которые неподъемные. Механизм очень простой. То есть, если ты хочешь что-то сделать, ты ищешь возможность, не хочешь, ищешь причину. Проблематика рассеяна в самом предприятии, когда я первый день... Человек пять ко мне подошло из э, начальника отдела и говорит, а зачем вы сюда пришли? Я говорю, в смысле? Говорит, ну предприятия же заводят на банкротство, что вы это не понимаете, максимум месяц. И... То есть настолько апатия, пассив, и у, у людей э, всякая вера потерялась в том, что они могут работать, действительно развиваться и зарабатывать. Конечно же, это э, коррупционная составляющая, не до сбор э, денег в бюджет. Да, это та проблема, с которой надо системно, последовательно э, с привлечением правоохранительных органов работать. Каким образом мы это делаем? Мы делаем и открытый, и скрытый мониторинг. Э, мы на сегодняшний момент проводим инвентаризацию всех э, парковочных мест, которые работают и по дню, и по ночи, да, для того, чтобы понимать кто где работает. И мы приводим в соответствие... На середину травня, я так понимаю, вы уже четко должны сказать, какая парковка имеет какой инвентаризационный номер, правильно? А мы их проинвентаризируем по количеству, да. а что касается номеров, это следующий шаг. Да? Угу. Номера нужны для того, чтобы привязать потом к электронному способу оплаты. Ну, виртуальному, безналичному способу оплаты. Но водії теж хочуть знати, де парковка, за яку треба платити, а де совершенно платить. Да, яка незразумела. Мы сделали первый проб пробный шаг своими силами: разместили интерактивную карту, на которой обозначили все парковочные. Площадки, где можно вы... их побачить У нас на сайте, на сайте yeah. департамента мы соединили это с виртуальным ресурсом КМДА. Ну, конечно, в наших социальных сетях пытаемся это развитие представить. Плюс мы призываем всех пользователей своей трезвой критикой. И эта карта в стадии доработки. Какие основные критерии там указаны? Это адрес. Это количество машиномест, это указание, кто работает там, работает служба Киев сервиса или это право делегировано оператору, это тарифы и это временные рамки работы самого, самой площадки. Плюс недавно началась эвакуация, это такой жесткий прорыв нашего предприятия совместно с Министерством внутренних дел. И параллельно мы для водителей, для удобства разместили на своем сайте и в своих социальных сетях все парковочные места, которые находятся в центральной части города Киева. Потому как ни для кого не секрет, что площадок мало, ни для кого не секрет, что водители треб... ну, чувствуют неудобство в этом. Но худо-бедно мы порядка половиной тысяч суммарно машиномест охватывают центральные части города Киева. Все достаточно? На моє з моєї точки зору, ні, Должно бути мінімум в три рази більше, над чим ми зараз активно і роботи. А якщо стати над цією ситуацією mm -hmm. і, і спробувати знайти от якусь логіку і концепцію, насправді скільки, тобто ви зацікавлені в тому, щоб в центр міста заїжджало менше машин. Я правильно вас yes. розумію? Совершенно правильно. Відповідно, я так розумію, що невзабарі буде платний в'їзд в місто. Ну, принаймні, ця ідея має місце. Ну, а ця тема да. мусірується да. на своєму чим? І момент, зона і... не моя, ні І не З іншого боку, ем, ну, водії готові десь припаркувати машину і сісти в громадський транспорт. Але знову ж таки, чи отримують вони той комфорт і ті вигоди, які мають за кермом власного автомобіля? І знову ж таки, я можу залишити свою машину, а де? Тому що, ну, наприклад, всі ми розуміємо, що стоїть знак, зупинка заборонена, біля, біля станції метро, ти не залишиш машину, де її залишити. Это то, тот вопрос, над да. Всі Київ знають, о том, що в 2015 году принято концепція розвитку парковочного пространства. Ми її доробляємо. Починаючи з відкриття нових площадок для парковки. заканчивая вот этой идеологией, которая призывает к использованию общественного транспорта. Что для этого надо? Для этого надо системно открыть перехватывающие паркинги для водителей, которые бы могли в основных скоплениях транспорта, могли оставлять свой автомобиль, пересаживаться на троллейбус, на метро. На любые другие общественные транспорт для того, чтобы достигнуть там, конечного своего а назначения. Оплата начала. там была э, ну у нас, Вот у нас действует единственный пока в городе Киеве на Глушковой 5 перехватывающий паркинг. Э, стоимость оплаты, если мне память не изменяет, там 22 гривны. Это решение, которое было принято Киев Советом. Да, то есть мы здесь не сами определяем. 22 В表面, гривни? За какие термины? 22 гривны за ну, сутки за рабочий. Там ага. 50, по-моему, это сутки. Полноценный день, если там человек там, оставляет. Ну, на примерно гривен. Да. То есть развивать это надо. Увеличивать это однозначно надо, и это позволит, конечно, водителям удобно, ну, комфортно пользоваться. Центр города ⁇ это отдельная э, острая тема, и мы должны понимать, что если человек хочет въехать в город, если он едет на автомобиле, то он должен иметь возможность заплатить за свою стоянку и парковку. Но э, за первый месяц, уже два месяца своей работы, я столкнулся со следующим, что вот у нас э, крещатик, да, Европейская площадь. На Европейской площади э, большими буквами есть площадка, написано ⁇ Паркинг ⁇ мы ее буквально на прошлой неделе расширили еще на 20-25 ну машиномест в зависимости от размера автомобилей. При этом водителям ничего, ничто не мешает стать рядом в неположенном месте, заехать на пешеходную зону, но не поставить за 10 гривен автомобиль в центре. Мы знаем о том, что есть парковочные места, работают, где работает наше предприятие. Мы знаем о том, что есть парковка в Гулливере. Парусе. Мы знаем о том, что есть парковка в стадионе Динамо. Но здесь работает еще принцип лени: да? оставить автомобиль и пройти там 20-30-50 метров. А зачем, если я могу его просто так кинуть и включить аварийку в лучшем случае, и все. То есть с этим боремся, и результаты уже налицо, потому что киевляне могут с удовольствием, проходя по крещатику, увидеть, что крещатик расчищен. У нас осталось еще две проблемные зоны возле метро Крещатик, которые жители, к сожалению, не хотят воспринимать как пешеходную зону. Но мы с этим системно боремся, создаем рабочие группы, развиваем. То есть Крещатик у нас на сегодняшний момент он максимально расчистен, и там могут гулять люди, мамы. Это нормально. Вы проводили инструктаж с вашими Контролерами ви їх тепер так назвали, yeah. так? ну, паркувальниками. І Я так розумію, що є якісь вимоги до цих людей. Що це, по-перше, за люди? Де ви їх шукаєте, як ви їх набираєте і чого від них вимагаєте? Я так розумію, що у вас не тільки кнут є, а є ще й пряник. У нас є кнут з пряніком. Пряник треба до, до ще, да? роботи його. Да, був короткий інструктаж. Основная тема инструктора была предоставление водителю квитанции об уплате за услугу. И вторая тема – это визуально, как должен выглядеть контролер-парковщик. Потому что ни для кого не секрет, что любой человек, который надел жилетку оранжевую, он уже позиционирует себя как парковщик. Но здесь очень много жуликов, здесь очень много людей, которые в качестве самоуправства Эту форму либо где-то воруют, либо где-то покупают и уже позиционируют себя как парковщик. Есть э, несколько ключевых моментов, на которые я обращаю води, внимание водителей. Э, визуально эта форма, которая у нас представлена на сайте, она утверждена э, Министерством ЖКХ, каким образом она должна выглядеть. Обязательный значок Киев Транспорт Сервис. Обязательно бейджик, не просроченный, с указанием фамилии, имя, отчества, с указанием э, срока действия и с реквизитами предприятия. надеюсь, закрываю. А, в, я всем открыто проговариваю: не платите людям, которые находятся либо не в форме, либо которые без бейджика, либо которые без кассового аппарата. Да? то есть это в прямом смысле слова жулики, которые себе, ну, решили собрать на ситуативные какие-то свои расходы. И э, в данном случае дискриминировать работу самого предприятия. Здесь единственный выход, помимо э, 102, конечно, надо уведомлять нас. У нас э, активизирована и запущена э, контактная линия, которая работает в круглосуточном режиме. И мы можем э, любой факт, мы по каждому факту проводим мониторинг и проверку. Вы зараздействуете эвакуацию. Автомобілів, які припарковані в неналежних місцях. І наскільки я знаю, у вас 9 зараз евакуаторів. Три в ремонті, шість працюють. Ви хорошо освідомлені. Так. Але свого часу подейкували, що Черновецький закупив 30 евакуаторів. Де вони поділись? Це той вопрос, з яким ми розбираємося. Когда я прийшов на службу в Київ Транспортсервіс 9. Часть по имеющейся у меня информации, часть эвакуаторов, а правильнее будет сказать манипуляторов, они были по другим коммунальным службам розданы. Плюс один манипулятор мы передали в АТО, 112-й батальон, который там успешно эксплуатируется. Вот недавно мы провели оплату за его ремонт, невзирая на убыток предприятия, но пытаясь, нашли возможность как-то там найти эти средства и хоть таким маленьким зерном да, помочь Родине. Э -э, собираем. Э -э, часть предприятий, часть манипуляторов отдали в э -э, Киевдор сервис, э -э, в Автодор. То есть ну, на сегодняшний момент некоторые отдали в райдер администрации. И мы должны понимать, что эта техника уже на своей на грани исхода. Это там 2007-2008 года при активной эксплуатации, ну, они неэффективны. Зараз в центрі міста ви часто використовуєте оці напівсфери, не знаючи боларди у вас там вже функціонують. Але я знаю біля банку Хрещатик, наприклад, заявляли, що їх просто позрізали. Як, як Ви рішите питание? І, це, і, і типу... часто я сам спостерігаю, демонтовані ці напівсфери, їх таксисти натхненно рухають, і спокійно заїжджають і паркуються, де хочуть. Это рівень сознательности, уровень культуры людей, техники, которые это делают. Я за останні за эти два місяці столкнулся с вандализмом такого ну, кричащим просто. Потому что это бывает и таксисты, это бывают и жители, которые. Які... Причина простая. Я говорю, зачем вы это делаете? А я так привык, а я так хочу. Нету конструктива. И если, например, 80 процентов воспринимают инициативу и поддерживают, то остальные 20 процентов они с этим борются, они пережитками какими-то живут, да, и, конечно же, ставят палки в колеса. Срезали не только возле крещатик. У нас по крещатику по улице Крещатик, порядка где-то 6 мест, где вот мы установили, утром приходим, все срезали. Мы установили, разбили сферу. Мы установили, сдвинули их вообще. То есть э, мы это исправляем, мы это реставрируем и будем это делать. Там 10 раз это сделать, мы 10 раз э, зафиксируем этот факт. У вас Уйдем на САЕ кошки? Мы, кошты. Э, мы а, это да. делаем, э, из, ну, установка, демонтаж мы делаем это ресурсами предприятия. Для этого у нас есть там небольшая маленькая бригада, нам помогала соседняя там, организация Киев Пасс Сервис, да, которая Киев Сервис. Я так просто на это что, может это один из методов подорвать вашу может э, быть. Такую... Может быть, но... финансовую мить. Ну, я думаю, что здесь больше репутационно, да, если мы устанавливали на Майдане, кстати, Майдан сейчас перекрыт, и все жители знают о том, что в Клавпаштампу можно прогульнуться, на Майдан можно прогульнуться, и это мы две недели назад закрыли. И, кстати, и Майдан как раз два раза срезали столбики и разбивали. Просто разбивали. У нас фотографии в соцсетях представлены, каким образом варварски ее просто раскрошили. Следующий этап, как мы с этим боремся, я уже в свою бытность, я заказал, и мы разработали, скажем так, унифицированную сферу, мы ее улучшили с точки зрения, полусфера, да, мы ее улучшили с точки зрения качества бетона, который там есть, мы ее улучшили, она в два раза тяжелее, и крепление самое главное то есть до этого момента они крепились на просто штыри с арматуры они весили 38 килограмм хотя по эту должны были весить 68 вот и э, крепление э, то есть любой э, таксист мог ее поднять сковырнуть и заезжать там на пешеходную зону сейчас мы начали э, от КМДА и вот так вот расползаемся ну, конечным целым к концу крещатика. На прошлой неделе в пятницу мы буквально там ночью привезли и разгрузили еще 100 подобных полусфер. Их уже ну, намного сложнее демонтировать, намного сложнее разбить, ну и весят они, конечно, в два раза больше, то есть там 2-3 человека должны ее поднимать. На жаль, ми не маємо багато часу. Стільки, стільки питань, які ще хотіли та розказати. На, угу. на завершення ви, нова людина, угу. прийшли абсолютно не з системи. Я розумію, у вас є якісь амбіції довести, що це можливо. Можливо, це зробити прозоро, чесно. І як варіант орієнтири у вас. Вы ориентуетесь, взросские кисье, на, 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 на какие вы ориентуетесь в своей работе? Да. Что касается самой системы определения и развития парковочного пространства, однозначно есть уже у меня свои наработки, но здесь не нужно придумывать велосипед. Мы знаем примеры европейских стран, это и Польша. Это и Словакия, это и Испания, да, где уже продумана система парковки. Здесь помимо необходимости и поиска инвестора, есть ключевой момент, это необходимость законодательного регулирования. Никто из инвесторов не зайдет и не определит систему парковки таким образом до тех пор, пока не будет законодательно это урегулировано. У нас есть наработки, мы ведем переговоры с разными финансовыми компаниями, инвестиционными компаниями, которые пока шаг за шагом определят. Сначала людей надо научить платить безналично. Да? Вот это основная коррупция. И мы над этим работаем, сейчас ведем переговоры по поводу приобретения, но это приобретение такое номинальное, там за 100 гривен. Мы хотим договориться с нашими партнерами. Аппарат РРО с возможностью с картоприемником с возможностью, чтобы человек оплатил карточкой и это нормально, это правильно, это и платежные терминалы, это опять же, повторюсь, система мобильной оплаты мобильной парковки, то есть инструменты есть, сначала люди должны к этому привыкнуть и потом это положить соответственно на бумагу. И Я амбиции. больше скажу. Как и амбиции, амбиции, кропотливый труд. Жесткая дисциплина, вот это основные критерии, которые позволят навести здесь порядок. Иначе, я вам скажу, что Киев, он здесь, к сожалению, он здесь лузер, потому что в Виннице, в Днепропетровске, во Львове, в Одессе система автоматизации парковки уже работает. Начиная от того, что парковщик в руки деньги там не берет, заканчивая, что деньги поступают напрямую в коммунальные, через коммунальное предприятие в бюджет. От і все, Артеме, маю надію, що найближчим часом ви нам розкажете ще про свої успіхи. Ми обов'язково запропонуємо ще зустрітися і тоді побачимо, який є результати. Ви дивилися паралелі спільно з директором комунального підприємства Київ Артемом Шамраєм. Ми шукали прийнятні відповіді на нагальні запитання. Залишайтеся з нами. До зустрічі.